Привет. Здравствуйте. Как обстановка? Нормально. Откуда? А у вас как? Откуда будешь? что да у нас война. Это где? В Днепре. Днепре. Не знаю. В Новосибирске нормально. Тихо. Далековато. Ну у вас Новосибирске из топлива, наверное, все нормально. Ты видел, что там творится сейчас на юге? НПЗ погорели, Нет. топлива нету. Народ в очередях стоит на заправках. Короче, задница наступает. Ну, я думаю, ты будешь доволен, потому что и в Москве уже скоро топлива не будет. Хватит вам москвичей кормить. Пусть они, пусть они попробуют пожить. А вы будете жить нормально, потому что у вас есть и топливо, и все нормально. Вы красавцы. Да, да, блядь, мы, все будем нормально жить. Ты, ты не переживай, дядька, за нас. Ты, ты там Зеленскому жопу. Блядь, бля, нахуй, чтобы у меня там жопа. чтобы у там не было, нахуй. А то он... Бля, там, пиздит, пиздит, нахуй. И вот ты такой же хуй, блядь, нахуй, там, нахуй. Накидываешь, что-то на вентилятор, нахуй, блядь. только вентилятор в обратную сторону работает, Эх ты, не думаешь блядь, что ну говорить? ты думаешь, вы, вы реально уже что да вы... Загор... Смотри, смотри, если у тебя было все хорошо, я бы сидел расслабленно все, а ты сидишь матом гнешь, значит у тебя что-то хреново. Не, не, не. Ну так сиди спокойно расслабленно, сиди, покажи, что у тебя все хорошо, что ты пьешь все вискарик, все а, все, а ты загорелся, смотри. Да, с... да, давай. Вот у меня давай, хреново. Да а ты, ты загорелся? День? День... Хуй, да. Хорошо, я в аду, хуй, да? Тебе рядом там что подгорать. Ты Нормально, бухай. Все. давай, бухай. Бух... Мне, давай, мне бухай. все хорошо. Давай, давай, блядь. Бух. Бухни, давай, бухни. Все, все как положено. Он уже в кондиции такой, что еще чуть-чуть. Мы его сейчас под... Можно с тобой поразговаривать? Ой, да. а, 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 тебя, а тебя типа кто-то смотрит? Не, не, не. Нет, не, не, не. Ты, не, не, Ты, ты вот это нет, для кого делаешь? Не для кого, а? для тебя. Ты, ты вот это... Да нет, я... подожди, да остановись. Знаю, не смотрит, остановись. Остановись. Ты же все знаешь, меня никто не смотрит. Я с тобой согласен. Давай, давай. Расскажи что-нибудь хорошего. Что там у вас творится? Чё, чё, чё Говорят, чё там хорошего? налог подняли в России или брешут. Как, какой налог? НДС. Ты про, ты, ты про какой налог расскажи? Про НДС расскажи мне. Говорят подняли в России НДС, правда или нет? Без понятия. Да нема. я понял. Ну ты же говоришь какой налог. Ну расскажи что хорошего бля, у вас. Бля, расскажи да, что без хорошего. Без понятия я. Я. За зарплата как шла так и идет. Куда вот, она тебе шла? Это... У что, зарплата? Ну, ну куда, ну куда, охла туда и охла. Ты кем работаешь? О, о, о смотри, сейчас работаешь? вот сейчас комец, конец месяца. Вот сейчас конец месяца, смотри, сейчас не аванс, как... посмотри, сегодня Смотрю. у нас что, блядь? Аванс обычно в начале чё месяца. Не какой? Как, как, какой аванс? день? Ав... Нет, нет, блядь. А, что ты ругаешься? А, а воскресенье. Да нет, сегодня вот, суббота. Вот, смотри, Алло, сегодня смотри, суббота. Сегодня суббота. Сегодня Завтра суббота. 20. Сегодня да. суббота. Это у тебя, сука, суббота. Вот, вот, вот. А у тебя же воскресенье. Точно, точно. Ты у тебя же воскресенье. У, у меня суббота. А вы какие-то умные. <слес> <Я, слес> <marathon. слес> <у messing? слес> да, да, да. Ты работаешь, расскажи. Расскажи, кем работаешь. давай, давай. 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 Давай, Скажи по время, да, да, 9 боже, часов давай, вечера. Я, я, 9 вечера. Я, я тебе свое скажу. 9 да, вечера. Давай, 9 дай, вечера. Дай. 9 вечера у меня. Солнышко, А не, подожди, нам, я боюсь тебе это называть, а тут ты сейчас заматюкаешься. Давай говори, блядь. А чего ты боишься? А, чё, а чего ты боишься? Да страшно ты мне тебе дату. страшно боже, мне дату, дату сука, называть. А, я тебе называть. Если тебе мне ты, время ты, тебе страшно назвать. Ты, ты называть. тупо да тут? Ты тупо дату да. У нас страна не свободна. Нам, а, сыпи, нам, мамы, нам, нам да, нам дату. тут. Да, подожди, ты кури, ты еще прибухни давай. А чё, о чем тогда с тобой разговариваешь? Во... Да Ничего, подожди, ты не, не то наши... самое. Я тебе не скажу, где наши танки наши. Да ладно, откуда ты знаешь. <laughs> наши танки стоят на запасном пути. Блин. Да. Ну, я не знаю. Ну, там будет тирядами запикано. Ну там поверьте, там информационного смысла не будет никакого. Но посмотреть такого персонажа стоит. Канал Тата Радио. Мы его выращиваем. Прошу, подпишитесь. А вообще мы называемся Папа Радио. Нас всех так знают. Идем дальше.